Всем большой привет, ребята! Видите, я снова в этой утиной маске, FFP маска, так как у нас снова высокий инцидент ВЕРТ, и нужно носить снова вот эти маски, потому что, да, наверное, все практически, я уже не помню, все лето можно было носить обычные маски. Сейчас вот эти вот опять. Без них в магазин не зайдешь. А мы приехали по магазинам, выехали, погода была хорошая, солнышко светило. Приехали в Штраубинг из нашего городка, так как нам надо купить подарок для Софии. София завтра идет на день рождения. Вот она, красота, сидит. Другая красота, вон там спит. Голова упала, падает голова вон там. У Софии есть подружка Майя. И завтра у нее... Ну да, она последний год в садике, так как ей... Ну, я не знаю, когда у нее точно день рождения, но завтра партия, детская вечеринка. Ей исполняется 6 лет. И на следующий год, в сентябре, София пойдет во 2 класс, а Майя пойдет в 1 класс, да? И вы будете встречаться на переменках, на паузе. София очень ждет. Это уже ее 2-я подружка Майя. У нее в 1-м, вот в ее классе она подружилась с девочкой. Ее тоже зовут Майя. И это Майя. Вот так вот интересно бывает. Много Софи. Много Софи. Как раз этот год, 2015, 2014, 2016, там одни Софии рождались, да? Угу. Пойдем сейчас в детский магазин, что-нибудь выберем в подарок. Спросила у мамы, у Майи, что подарить. Она говорит, хоть что, можно подарочную карту в детский магазин или... Любое, все, что она любит, всякие Барби, принцессы, единороги, ну, все, что любят девчонки в этом возрасте, вот, говорит, любое, что. Пойдем посмотрим. Сейчас София пускай сама выбирает. На улице дождь, сейчас капюшоны оденем, да побежим быстро в магазин. Пришли в девчачий отдел. Сейчас что-нибудь посмотрим. Может быть, что-то выберем. Пойдем, девочки, выбирать. Выбираем. Такие принцессы стоят 12,99. София, ты где? Есть вот такие, это как из мультика, такие, как первобытные. 14,99. Я думаю, что их Майя не знает. Думаешь, Майя их не знает, да? Да. Я думаю, это... Обязательно, нет. Много мы не будем набирать. Просто, может, кому-то интересны цены. 17,99. Вот это 39,99. Сейчас, в общем, мы что-то выберем. Что-то выберем. А что выбрать? Вот такие вот Анны или Эльзы. Эльза это 17,99, 28,99. Зая, ты сними шапку, пожалуйста. Да, что это такие маленькие? Сколько они стоят, интересно? 2,1. 2,1? Да. Мама цену не видит на них. Я хочу. Купить. Мы решили выбрать вот такую вот куклу, да? Барби. Да. Мне кажется, классный подарок. И сейчас еще что-нибудь возьмем к этому, да? Я хочу такую. Какую? Такую. Ну, бери. А вот эту положи тогда. Хорошо? 2 мы не будем брать. Одну выбирай. Нет. Давай, клади одну. Кстати, канал детский есть, Влад и Ники. Вот эти вот 2 мальчика. От них тоже игрушки продаются. Не знаю, какое-то яйцо, наверное, с сюрпризом. 29,99. Девочки, вы не в ту сторону идемте. Пошли. Куда вы? Баба же разве в той стороне живет? Решили, если мы в Штраубинге с девчонками, решили приехать в гости к бабе с дедой, да? Подарки купили, к дню рождения готовы.
мы все-таки немного переиграли, и потом дома я вам покажу, что мы купили. Сначала София выбрала завязочки еще, да? А потом решили другое кое-что купить. Так, кукла — это самый главный подарок. И так, вспомогательные подарочки. Главное, приехали, было все затянуто. А сейчас солнышко уже пробивается. Уже классно. И снова привет. Сегодня уже суббота, вчера была пятница. Мы вчера после магазина поехали, к моим родителям. И там были вообще допоздна. Домой уже приехали около 8 вечера. И я уже ничего не снимала. Вот вчера так наболтались. Кофе попили у родителей, там поболтали. Домой поехали. И, как я вам обещала, сейчас покажу, что София выбрала своей подружке на 6-летие. Вот мы в такой вот... Делай. Мы вот в такой вот пакет подарки положили, вернее, уже. И так, вы видели вот такую вот куклу. Нет, это подарок. Потом сначала София выбрала всякие завязочки на волосы, а потом решила вот такую вот как бы книжку рисовать, что-то тут писать, потому что тоже 6 лет, скоро пойдет на следующий год в школу и сможет рисовать, какие-то записочки здесь писать свои, когда научится. Софа уже научилась писать, да? Да. И коротенькие. Да, всякие... Миа. Коротенькие. Да. Лама. Умеешь. Лама, Мила, Тим. Такие вот вы, наверное, 10 букв. Примерно 10 букв они выучили. И вот из этих 10 букв может писать. Потом вот такие вот такой вот набор конфет. И вот такие вот еще. Это такие бумажки, которые можно кушать. Они мне так сильно нравятся. Тебе они не нравятся? Ну, многие ребятишки их любят. Тут здесь. Титозя, конечно, Титозя. Давайте складывать. А тут видите, тут дискировать, ты можешь вот так делать. Ну, мы когда ходим на детские дни рождения, к нам приходят где-то подарки для ребенка. Где-то в районе 20 евро. Вот и сколько мы ходим, и когда к нам приходят тоже вот 15-20 евро. Ну, мы здесь потратили 20 евро. Нет, это открывать нельзя, это подарок. Все, давайте складывайте. Мы пойдем еще сейчас с Софией выберем. Тебе же надо в костюме прийти. Ну, пойдем померяем сейчас, да? Потом мама пойдет кушать готовить. Вот, а Сережка картину сюда вот прибивает. Она маленькая. Вот здесь мы тоже. Здесь будет висеть. Почему маленькая? Ну, она просто меньше. Я вам уже еще не показала. В зале мы повесили картину. Пойдемте. Вот сюда мы повесили картину. Мне кажется, классно. Вот она маленькая побольше. Ну да, это больше, потому что здесь размер 120 на 80. И такой вот формат, эта картина стоит 70 евро. И, по-моему, 4 евро пересылка. Ну, в общем, за 74 евро. Но это с тем, что у меня еще был на этой странице, где я заказывала, у меня был 30% скидка. В общем, если без скидки, то где-то в районе 100 евро. Ну, такие скидки 20-30% можно всегда найти в интернете где-то на какой-то странице. Мне нравится, как смотрится. Этот каст, это мои старые суи детские, как я на спорт хожу. Да? Да. Нет, это ж твои. Это ж твои. Только они розовые. Ну да. Тут маленькие невинные надписи. Мы пойдем выберем тебе, в чем ты пойдешь на день рождения, а то ты приглашена к 2. К 2 приглашена. Сейчас пойдем посмотрим. А времени сколько? Конечно, ты вместе. А времени сейчас уже... Вот. Нет, какие 3? Практически без 20 будет скоро. 12. Пойдемте. Все, они с Давидом играют, сидят. В что вы играете? В Switch? Да. Ну, она очень теплая, мама.
Ну, давай померяем. Почему? Ничего, она не теплая. Как раз сейчас же... Давай померяем. Ну, давай. Представляете, пока мы это платье не носили, оно ей стало маленькое. Рукава коротенькие, и сзади даже, повернись, Зая, и сзади не закрывается даже спинка. Теперь это платье только для Мелисы, да? Снимай, будем дальше выбирать, да. Вот, посмотрите, это как раз платье для Мелисы. Оно маленько еще длинноватое, но прям, да. В прошлом году София его еще одевала, и мы больше его не мерили. С прошлой зимы больше не мерили. И видите, думали, что у нас есть костюм, что мы его оденем. Оно оказалось совсем-совсем маленькое. А там вон Софа спряталась, она в трусиках и в маечке. И это платье тоже маленькое, представляете? Одели, но оно под мышки врезалось. Под мышки врезалась, спинку все обтянуло. И тоже такое коротенькое, как подстреленное. А помните, как-то даже в магазин ездила? Ты помнишь, когда летом ездила в магазин? Короче, мы понадеялись, у нас костюмов-то и нету, наверное. Сейчас не... Так одень это. Или он тебе большой? Кто? Костюм. Вон, Ванессин от тигра. Тигра. Давай померяем. Нет, там естественно не тигры. Ну, ты будешь тигр. Там нет, в любых, там написали, что в каком любом костюме ты можешь. Давай померяем. Русалка. Ну, давай померяем. Или русалка? Нет, русалка тоже не пойдет, дочь. Но длинная, тебе неудобно будет не бегать, ничего там этот хвост. А этот костюмчик еще большой. Рукава прям сильно длинные. И эта вот кофточка, это как боди идет. И она просто очень сильно большая. Юбка-то как раз. Ее можно одевать. Я не могу. Вот юбка одеть, какой-то кофта сесть. Я не могу так пойти. Ну да. Я Аня. Сейчас еще что-то посмотрим, если не найдем. Аня. Ты Аня, конечно. То пойдешь без костюма обычно. Может, у Майи есть какие-нибудь костюмы? А друг не сам. Что нельзя? Ну, нельзя будет. Корона. Это нельзя, так будешь в обычной одежде ходить. Я просто, знаете, скажу, Майя, у меня нет никаких костюмов. Они грустные костюмы, они kleine. Ребят, приготовила сейчас первый раз. Это такая помазка на хлеб из рисовых вафлей. Делаю первый раз, делала. И поэтому я с вами не поделилась рецептом, потому что не знала, вкусно, невкусно, да? Но Сережка сейчас попробовал, я попробовала, вкусно. Значит, в следующий раз, когда я буду делать, я с вами поделюсь. Это тоже можно делать в термомиксе, у кого есть, у кого нет, там в блендере все перемешать. И минимум ингредиентов, самый главный ингредиент, это рисовые вафли. Они вообще стоят копейки и получается вкусненько. Все, сейчас вот по рецепту еще должен 1 час настояться в холодильнике и можно кушать. На хлеб мазать, на булочки, на багет. В следующий раз поделюсь с вами. Обед я уже практически приготовила. Здесь у меня вермишелька или лапша. Не знаю, как правильно говорится. Для меня все лапша. Здесь гуляш из индейки. Самый простой гуляш. Самая простая вермишель или лапша. И сейчас я буду для себя или кто еще тоже захочет вот такие вот котлетки из красной чечевицы и риса готовить. У меня этот рецепт есть в моем инстаграме. Я уже готовила, мне очень нравятся вкусные котлетки, в общем. Для начала мне нужно отварить рис и замочить чечевицу. Готовлю вкусный и полезный салат. Вы видели у меня в прошлых видео уже. Я его частенько готовлю, так как мы все его любим. Порезала зеленый лук, укроп. Приготовила 2 моркови, 1 кольраби, такая у меня средняя размером. И сейчас морковь и кольраби натру на терке. Заправлю все маслом, посолю там, поперчучу по вкусу. И очень вкусный салат. Все, вот такой вот салатик получился. Сейчас жду, когда сварится рис, и буду делать котлетки. Вот такие вот котлетки получились. Я сейчас жду, когда у меня разогреется масло, и
Обжарю их с 2 сторон. Будет готово. Вкусные, попробуйте. И всего тут нужно только рис и чечевица. Все. Ну и специи по вкусу. Все, покажись, Соф. Ой, красотка. Сама выбрала одежду. Хочу, говорит, вот эту кофту. Мама говорит, давай что-то поярче оденем. Нет, хочу вот кофту с кисками. Когда поешь, заляпаешь, не так видно. Вот там пятно, это она надухарилась. Видишь? Надухарилась. Ну все, да. Давай. Пока! София счастлива, да? Так долго ждала. В пригласительную нам отдали еще за месяц. И месяц София так долго ждала. Еще она же уже давно Маю не видела. Да. Это ее подружка с детского сада, да? Угу. Ну все, давайте. Пока, доченька. Давай я тебя поцелую и желаю тебе хорошо провести время, ладно? Ты поцеловать хочешь, Софию? Нет? Все, давайте. Ой. Все. Все. Пока. Пока. Хорошего дня рождения. Соф, Мелечка, отойдем. Идем кушать, готовить. Наверх пойдешь? Ну там Давид и Ванесса. А, в окошечко хочешь посмотреть? Ну, посмотри. Поехали. Приехали с Мелиссой на детскую площадку. Здесь недалеко София на день рождения. А? Ну да, София уехала на день рождения. Мелисса тоже хочет на день рождения. Мелиссу никто не пригласил. И Мелисса еще мала. Без мамы не может на дне рождения быть. И она пошли на детскую площадку. А на улице такая погода, что все горки все мокрые, качельки все мокрые. Сейчас на горке прокатилась, попа мокрая. Да, тут уже обтерт. Уже обтерли. Ну и сейчас прокатится. Ножки. Нет. Вот так. Сейчас покатается на качельке. Да поедем съездим в магазин. Сережка хочет дрова посмотреть, чтобы камин затопить. Папа, сильно качай. Сильно качай. А шапка-то тоже это Софина. Софа выросла из нее. Меля теперь носит, да, Мели? Ребят, приехали в магазин. Я же хотела с вами вместе сходить, немного поснимать там. Сережка дрова хочет купить, камин сегодня разжечь. Видите, Мелисочка у меня там уснула. Где она? Вон она спит. По дороге, пока мы сюда ехали. Ехать-то близко. Получается, от нас до Штраупинга 15 километров. Ну, 15 минут ехали. Она вырубилась за это время, не спала в обед. И поэтому уже не стала ее будить. Пускай спит. Сейчас спит, потом обратно как раз. И через час Софийку забирать уже. Так что так вот. Не получится. Ну, я покажу вам, что Сережка скупил, сколько стоит. Это если будет, потому что в нашем городке в магазинах нет дров. Ой, Мель, у тебя головушка падает. Ой-ой-ой. Софушка! Ты приехала с своего дня рождения. Это столько сладостей принесла. Наши. Ну, рассказывай, как? Мама Майи присылала мне фотографии с вашей вечеринки. У вас там весело было? Ой, обнимаются. Да? Да. А можно показать? Иди, посмотри, какие конфетки Софушка принесла. А можно показать? Конечно, я тебе сейчас покажу. Ну, тебе понравилось? Да. Весело было? Ну, здорово. Пальчик ударила. Пальчик ударила. Бегали. Ты, наверное, супер быстрая была. Если мы съели,
Этим давай бегать. Я вот так с ними бегала. Так. Они вот так. Почему? Они супер скользкие какие-то. Давай, заходи. Ну-ка, давай. Чтобы мы забыли, что это моя. Вау! Вот сколько конфеток. Вы что там, пиньяту тоже разбивали, да? Вот это не сам. Это жвачки такие. Большой чупа-чупс. Да это Давиду отнесешь. Да, я себе Хорошо. знаю, что это за конфета. Ну-ка. Ну, какой-то кошка Мои какая. любимые. Твои любимые? А там еще глаз белый. А мои вот эти любимые. Я сейчас ее съела. Ты хотела, Нанес? На, съешь. Зай, ну рассказывай про день рождения-то. Тортик-то кушали? Да. Что там был за тортик? Там червячок. Червячок? Да. Угу. И вместе червячком такое, и там посыпки. Червячком. Вкусно было? Да. И сердце, и сок. Ну, мне не нравится это. Не понравилось? Да, не понравилось. Только сам тортик. Да? Где Ну, червячок хорошо. стоял, мне не понравилось. А что еще кушали? Ну, chicken nuggets. Chicken nuggets? Когда папа пришел, но я еще и помню, но я еще не доела. Да? Да, я А что, ты самая первая домой ушла? Нет, сначала Потому что до 5 уже. Ну, потому что написали в 5 уже все заканчивается, да. Ну, хорошо. Это мои самые любимые. Ну, Я не хорошо. хочу покусать хочу. А я вот такие вот люблю, еще такие, знаете, Они кислые. да, кисло-сладкие. Вот мне нравится. Я не люблю кисло-сладкие. У нас там сумасшествие происходит. Софии не было 3 часа, и так все соскучились, что с ума сходят. Там в какую-то, давай, София пришла с дня рождения, докопалась до Ванессы, давай играть в игру кальмара. Там весь мир сходит по этой игре в кальмара. София говорит, у них и в школе на всех переменах играют в игру кальмара. Да, и сейчас давай с Ванессой там играть в игру кальмара. Крики такие, что ты из зала. А я себе налила чай с лимончиком. Буду чай с лимончиком пить, что-то как-то примерзло. И Сережка сейчас затопит печку. Я покажу, что он купил. Сереж, расскажи. Я же хотела пойти тоже заснять, а Мелисса спала в магазин. Расскажи, вот, сейчас он закинет нашу печку, как раскочегарит. Там с камина уже убрал все, что стоял, его корабль стоял, потому что вот это вот, что обложено, все, большой камин в зале, он работает как батарея, становится горячий и долго тепло держит. Ну, я там даже кроссовки сушил. Ну да. Ну, если бы его... Они там высохли так быстро. Если его вы побольше сделали, то там и спать на нем можно было бы. Как в России. Эти печки, которые лежат. Шторы сняла, постирали. И хочу... Ну, завтра воскресенье нет. Завтра мы поедем в Баварский лес, погуляем, Байриш Вальд. А на следующей неделе вымою окна здесь. И надо заново повесить их. Сереж, расскажи, сколько вот ты купил бревна, сколько стоит один мешок вот этих бревен? Мешок стоит 2,99. 2,99 один мешок. А вот эти стоит пакет 2,80. Вот это стоит 2,80. Это бревна, а это чтобы горело лучше. Ну, это прессованное дерево. Это прессованное дерево. Ну, Серега там что-то покупает. А вообще, конечно, нам надо эти, чтобы купить бревна. Мелисса, не бери это. Не надо это брать. Нет, нет, идите играйте вон. Я играю все там. У нас тут все устроено.
такие вот, как в замке. Исторический момент. Первый раз в этом году. Русские не поставляют газ. Подорожал. Так, обычно зажигать. Наверное, кончился газ. Нет, не надо, ты первая. А ты что? Ну, выполняю задания какие-то. Выполняешь задания? Нет, не надо, оно не работает. Это надо убрать, надо газ купить туда. Оно не работает сейчас. Сейчас папа разожгет. Я видел. Ты видишь огонь? Будем закидывать. Романтика. Здесь такой медвежью шкуру. Два бокальчика вина. Соф, нравится? Дочь, нравится? Ой, кидай с папой. Давай, папа будет тетя. Оп, ну поближе давай подойдем. Не бойся. Испугалась. Ты боишься, Мели? Ты-то боится, стесняется. Ладно, друзья, вот на такой вот прекрасной ноте я буду заканчивать сегодняшнее видео. Папа, Мелисса и Сия. Все сидят. Сия пришла покушать, вон, кушает. А папа и дочь сидят, смотрят на огонь. А мама готовит ужин. Да? Ну ладно. Всем пока. Пока. Пока.